Я проповедую 26 стиха. Бытие 4:26. Бытие 4:26. Очень важная проповедь. У Сифа также родился сын, и он нарек ему имя Енос. Тогда начали призывать имя Господа. Я считаю еще раз. Пускай люди заходят в зал, чтобы слушать проповедь. Вы слышите там, да? Слышно? Те, которые сзади сцены, пускай они заходят в зал. Группа порядка, помогите им найти место. 26 стих еще раз. У Сифа, дорогие мои, делайте мой голос мягче, потому что у меня голос пропадает, чтобы я мог не кричать. У Сифа также родился сын, и он нарек ему имя Енос. Тогда начали призывать имя Господа. Что особенно в том, что у Сифа родился сын? Именно об этом я буду проповедовать сегодня. Что особенно в том, что его звали Енос? Именно об этом я буду проповедовать сегодня. И поэтому я называю эту проповедь так. Будь Еносом твоего поколения. Махаса Корондо. Шинте Маха Сада. Будь. Если вы собираетесь слушать эту проповедь, вы должны также собираться что-то делать с этой проповедью или после этой проповеди. Потому что я буду возгревать в вас желание служить Богу. Это проповедь Духом Святым. Я буду возгревать в вас желание творить что-то для Бога. Дух Святой будет возгревать в вас желание делать подвиг для Него. Будь Еносом. Запомните себе это слово. Енос. Енос. Алло, тише там. Перестаньте молиться, перевезите ее сюда. Привезите ее сюда, не надо молиться. Будь Еносом твоего поколения. Будь Еносом твоего поколения. Бытие с первой главы мы видим, что Бог создал человека для общения. Бог не просто создал человека, чтобы человек прожил и просуществовал, как он мог в пустыне жизни, чтобы он выжил, как он хотел. Бог создал человека для общения. Братья и сестры, мы прежде всего созданы не просто для того, чтобы мы работали с утра до вечера со станками, провели время и умерли на станке. Не для этого Бог создал нас. Бог тоже не создал нас, чтобы мы превратились, чтобы мы просто рожали детей, нарожали, когда мы устали, мы привыкли их с дома. И мы начинаем жить в депрессии. Когда они выросли. Бог не создал нас, чтобы были фабриками для детей. Каждого человека Бог создал для общения с ним. И поэтому самый большой приоритет Бога в этом земном шаре, на планете Земля, самый большой приоритет Бога – это восстановить разрушенное или нарушенное отношение человека обратно со своим Творцом. Это самый большой приоритет. Приоритет номер 1. Восстановить разрушенное отношение с Творцом. Самый большой подвиг, который ты можешь делать на этой земле, это примирить человека с Богом. Потому что это изначальная цель создания. Чтобы человек общался с Богом. Чтобы человек имел личное отношение со своим Создателем. Как это было в Едемском саду? Бытие 3:8. Бытие 3:8. И услышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня, и скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между
деревьями в раю. Заметьте себе здесь, что Бог в этом месте ходил в раю. Библия говорит в этом стихе, что Бог ходил среди дня в раю. Он гулял, он ходил в раю. Почему он ходил там? Потому что в раю жили два человека. Адам и Ева. Бог любит ходить среди людей. Божий приоритет – это иметь общение с ними. Now, откуда мы это знаем? Потому что после того, как Адам и Ева выяснили, что они грешили и согрешили, что они сделали? Они видели, что они грешные, они скрылись. Написано в этом же стихе, что они скрылись от Бога. Они уже не хотели общаться с Богом. Грех удалит тебя от Бога. И грех удаляет человека от Бога. Поэтому к Римлянам, 6 глава, по-моему, 23 стих, написано, что мы все загрешили и лишены славы Божьей. Грех лишит тебя Божьего присутствия, Божьей славы. Грех лишает человека чего-то. Есть место, дайте им место присесть этим людям. Пускай они, по-моему, должны быть свободное место еще. Грубо порядка. Не давайте людям уходить обратно. Давай лучше помогать им найти место. Аллилуйя. Вы слушаете, да? Грех лишит тебя своего будущего. Грех может лишить человека смысла его жизни. Грех удалит тебя не только от Создателя, он удалит тебя от причины твоего создания. Потому что если ты не будешь знать автора жизни, ты не сможешь знать цель жизни. И все люди, которые живут без Бога, поэтому они не знают Бога. Потому что они живут в грехе. Грех уже давно их отделил и удалил от Бога. Грех удаляет от Творца. Кто-то говорит, где Бог? Покажите мне, что есть Бог. Начни жить праведно, и ты увидишь автоматически Бога. Но в том-то и дело, что ты не сможешь жить праведно без Христа. Люди говорят, грешники, что они говорят? Где Бог? А докажите, что есть Бог. Глупость. Потому что зачем мне доказать Бога, когда Библия уже говорит нам, как видеть Бога? От Матфея 5, 3 или 5. Я не помню какой. От Матфея 5, Евангелие от Матфея 5 глава, Нагорная проповедь, написано, блажение чистым духом. Чистым сердцем. Алло, не шумите с этим микрофоном, или что вы делаете там? Блаженны чистым сердцем, ибо они Бога узрят. Только чистым сердцем способны увидеть Бога. Поэтому, когда неверующие задают вам вопросы и бросают вам вызов кулаками, докажи, чего доказать? Как тебе доказать? Я докажу, все равно ты не увидишь его, потому что ты все равно не чистым сердцем. Единственные люди, которые способны видеть и ощутить Бога, это те, которые уже очищены сердцем. Поэтому, когда мы приходим к Иисусу, мы осознаем нашу необходимость, нашу нужду покаяния, в очищении. Когда мы приходим к Богу, мы каемся в своих грехах, как только что Он очищает нас, мы, может быть, даже не сможем объяснить своими словами. Но тут же мы убеждаемся в том, что мы спасены, что Бог принял нас. Почему? Потому что очищение произошло. После очищения приходит осознание Бога. Очищение приводит тебя, очищение греха приводит тебя к осознанию Творца. Потому что твои глаза опять откроются. Потому что ты восстановлен. Твои отношения с Ним автоматически, и тебе не надо даже умом понять это. Ты в духе знал. Твое сердце открыто, твоя совесть открыта, твоя душа спасена. Ты примирен с Отцом, с Творцом. Аллилуйя. Поэтому, когда
w Adam i Ewa zagrzeszyli, a nie отошли od Boga i skryliś. И слушайте, скрыться от присутствия Божьего. Вау! Убежать от присутствия Божьего. Это не просто какой-то акт или действие простое. Это самая ужасная вещь, которую человек может себе делать. Это самый большой урон, который человек может себе нанести. Слушай, дорожи присутствием Божьим, чем всякое золото и серебро, которое у тебя есть в жизни. Дорожи присутствием Божьим, чем твои детей, если хочешь. Дорожи присутствием Божьим, чем мужа, жены, чем что угодно, что у тебя есть, чем любого, чем сужена. Потому что если ты потеряешь присутствие Божье, ты уже потерял все. Это дело времени. Посмотрите, что с ними случилось. А откуда я это знаю? Очень просто. Откройте, пожалуйста, 15 Псалом. 15 Псалом. 11 стих. 15 Псалом, 11 стих. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости перед лицом Твоим. Блаженство в деснице Твоей вовек. Now, заметьте себе этот стих еще раз. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости пред лицом Твоим. Это значит, в присутствии Твоем полнота радости. Слушайте, братья, почему у вас такая радость в церкви? Сестра одна свидетельствовала и сказала, я только 5 раз хожу, но у меня вернулась радость, смысл жизни. Я никогда не отойду от церкви. Слушай, я буду стараться быть в церкви. Не надо стараться быть в церкви. Церковь – это средство поддерживать отношения с Отцом. А отношения с Отцом – это должно быть самое естественное, что у нас с вами. Вообще, это проклятие уйти из церкви. Даже не надо, даже смысл, чтобы даже смысл такой даже мелькнула тебе, что может быть такое, что ты не будешь в церкви. Не дай Бог. Ты должен быть утвержден на Сионе. Потому что только на Сионе пребывает спасение. Но Библия говорит здесь, что присутствие Божье перед лицом Твоим полнота радости. Братья и сестры, неважно, кто ты. Ты можешь быть президент, ты можешь быть миллионер или миллиардер. Но если ты не живешь с Богом, присутствие Бога, у тебя не может быть полноты радость. Ты не можешь иметь радость до конца, то есть полностью, окончательно, полная радость. Никогда у тебя, ты не сможешь никогда испытывать его. Делай, что хочешь. Хоть лети в Луну. На Луну. Куда хочешь. Кину себя куда хочешь. Ты можешь иметь деньги, что ты будешь плавать в деньгах. Все равно у тебя не будет, напиши, зафиксируй себя это. И ты можешь попробовать. Но зачем попробовать? Мы уже были там. Мы уже были в миру. Мы уже имели мгновенные, сиюминутные радости раньше. Без его присутствия. И мы знаем, что это такое. Зачем вновь попробовать? Написано уже. И когда что-то написано в Библии, оспаривать его бесполезно. So полнота радости только перед лицом его. Нигде иное не найдешь. Полнота радости. Как только присутствие Бога. Полнота радости. Извините, Бог мне показывает левый глаз. Господь исцеляет левый глаз у кого-то очень серьезно, я думаю, катаракт или что-то около вас. Именем Иисуса. Я молюсь, чтобы это левый глаз восстановился. Будьте здоровы. Положите руку там и возьмите ваше здоровье во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Полнота радости перед лицом его, перед лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовеки.
Посмотрите, и блаженство оказывается только в деснице его, присутствие его, лицом его. Блаженство. Блаженство – это благословение. Блаженство – это праведность. Братья и сестры, представляете себе, сколько потеряли сразу Адам и Ева, когда они убегали присутствие Бога. Вы не поняли? Бог пришел, чтобы общаться с ними. Он пришел натуральным образом, не то, что сейчас в духе. Он пришел натуральным образом, чтобы общаться с ними, а они скрылись, убежали. Представляете, от чего они убегают? На самом деле, когда ты убегаешь от Бога, ты не просто от Бога самого убегаешь, потому что ему нечего терять. Ты убегаешь от полноты радости. Ты сам просто себя лишаешь. Ты сам себя просто берешь и весишь свой радость. Это значит все. Ты уходишь, просто у тебя была радость, полнота даже причем. И ты убегаешь от полноты радости. Не только от полноты радости, потому что перед лицом его полнота радости. Не только это, и блаженство от десницы его. Ты убегаешь от праведного образа жизни. И поэтому невозможно человеку жить праведный образ жизни. Или святой образ жизни без Христа. Потому что это его десница. Миру, я старался. У меня было не очень много грехов, но даже это один или два, которые у меня было, я сражался, я не могу его победить. Я скажу, что сегодня я не буду это больше. Именно это я повторю завтра или послезавтра. Потому что я жил вне присутствия Бога. А только в его присутствии, только в его деснице блаженство. Праведность, сила жить свято, только в его присутствии. Поэтому, если вы разговариваете с людьми, которые любят говорить, я не хожу в церковь, но я с Богом. Ты можешь быть с Богом определенное время, не ходить в церковь, но ты не можешь быть с Богом все время, не общаясь, не приходя в его присутствие. Поэтому тебе будет крайне тяжело сохранить праведный образ жизни. Поэтому тебе будет тяжело, крайне тяжело сохранить. Даже некоторые люди ходят в церковь, но они не ходят в присутствие Бога. И они не смогут приобрести праведный образ жизни. Потому что они ходят в здании, но они не ходят в присутствии Бога. Итак, Адам и Ева убежали с присутствия Бога. Убегали. Они тут же лишились праведности. Тут же лишились радости. Тут же лишили полноты своей жизни. Морондо. Слишком много потерь. Но беда заключается в том, что не только Адам, если бы только Адам и Ева сами по себе потеряли это, Бог с ними, да? Но беда заключалась в том, что они были нашими предками. То есть, будущие предки наши. Они тогда еще не родили нас. Слушайте, братья, если бы Адам и Ева родили детей, когда они были в Эдемском саду, если мы не загрешили, мы не повторим их ошибки, мы бы стали праведными, какими они были до грехопадения. Но благодаря тому, из-за того, что они родили нас только уже в новой природе, греховной природе, поэтому мы наследовали с вами греховную природу. Поэтому, когда они убежали от присутствия Бога, они уже родили нас вне присутствия Бога. Поэтому уже пошло автоматически. Мы даже никогда там не были. Поэтому мы автоматически рождаемся грешными. Жалко, что нас не родили, когда они еще были в старой природе. Мы бы сохранили эту природу. Вот, поэтому беда не просто в том, что Адам и Ева убежали присутствия Божьего. Это была беда человечества. Не просто беда Адама и Евы. Это была беда всех нас. Это значит, все нас разом потеряли блаженство, разом потеряли святости, разом сразу потеряли и полноты радости и радости вообще. Но давайте вернемся теперь туда, откуда мы начали.
Что такое? Кто-нибудь разбирается, в чем дело? Откуда это шум? Выключите все микрофоны, все другие, кроме моего микрофона и колонки, пожалуйста. Мне не нравится этот шум. Давайте вернемся в Бытие. Мы читали 26 стих, 4 глава. Давайте прочтем 23-24 стихи. 23-24 стихи. И сказал Ламех женам своим, Ада и Цила, послушайте глаза моего, жены Ламехови. Внимайте словам моим, я убил... Нет, это попозже. Давайте сначала 3 главу посмотрим. После того, как эти люди убежали от присутствия Бога, кто из вас знал, что все равно Бог поймал их? В этой же 3 главе, 23-24 стихи, и выслал его Господь Бог из сада Едемского, чтобы возделывать землю, из которой он взят. И изгнал Адама и поставил на востоке у сада Едемского Херувима и пламенный меч, обращающийся, чтобы охранять путь к дереву жизни. То есть, человек сам решил убежать с присутствия Божьего, и Бог установил это так. То, что человек выбрал. Какое последствие? Человек был отстранен от присутствия Божьего. И, заметьте себе, я следующее скажу. Когда человек убегает от присутствия Божьего, он зарабатывает себе проклятие. Пишите это себе. После того, как они убегали от присутствия Божьего, Бог произнес проклятие. О том, что потом, трудом, ты будешь разделывать землю. До того они не знали, что такое проклятие. Но и ухода из присутствия Бога. И ухода от отношения с Богом привело к чему? Тому, что они узнали, вкусили проклятие. Поэтому разные неверующие люди зарабатывают в миру. То есть мы накопляемся с разными проклятиями в миру. Это из-за того, чтобы вне Божьего общения. Если ты возрожденный верующий, ты служишь Богу, ты не имеешь права жить в проклятии. Если ты живешь в проклятии, значит ты не возрожденный на самом деле. Или ты теплый какой-то. Неугодный верующий. Это проклятие приходит из-за потери отношений и общения с Отцом, Создателем. Вы слушаете меня? Поэтому он проклинал, и что вы будете трудиться, и через пот ты будешь кушать. А женщины тоже. Через боли ты будешь рожать. И твой муж будет над тобой господствовать. Это было проклятие все. Это было все результат грехопадения. Когда мы уходим с присутствия Бога, катастрофы за катастрофой. После этого, во 2 главе Бытие, мы видим первое убийство. После ухода от отношений с Богом. С присутствия Его. Убийство следует. После того, я читал вам 23-24 стихи 4 главы. Мы видим многоженство. И разные много проклятий, разные много грехи. Просто грехов и беззакония умножались. В результате потери отношений и общения с Богом. Так, это все продолжалось. Допустим, 4 глава, мы читаем 1 стих. Адам познал Еву, жену свою, и она зачала. И родила Каина, и сказала, приобрела я человека от Господа. И еще родила брата его Авеля. И был Авел пастырь овец, и Каин был земледелец. Он говорит, я приобрел человека от Господа. Она радовалась. Слушай. Вне Бога. Вы слушаете?
Вне Бога всякая радость. Ребенок – это радость или нет? Когда человек рождает ребенок, первенца, большая радость. Но слушай, вне Бога всякая радость is temporal на английском. Временной. Всякая радость вне Бога временная. Ты можешь терять его любое время, если Бог тебя не защитит. Их радость их не привела к Богу. Их радость должна была их привести к Богу. Я приобрел человека от Господа. Они должны были вспоминать их отношения, которые были с самого начала. Они не вспоминали это. Они радовались тем, что у меня дети, у меня работа хорошая, Многие так и поступают сегодня. У меня хорошая работа, изобили Бога, поехали на работу. Почему ты не ходишь в церковь? Работа. Почему ты не ходишь в церковь? У меня родился ребенок. Их есть работа, радость, которая не приближается, которая не приводит человека к Богу. Радость, которая не укрепляет в отношении с Отцом и с Творцом, временная радость. Твоя радость должна тебе прогнать ближе к Богу. Всякая твоя радость должна быть еще один повод сильнее служить Богу. Пускай благословение Божье на твою жизнь не будет то, что тебя уведет от Бога к проклятию. Вы знаете, есть такие люди, когда им плохо, они ходят и служат Богу. Но когда хорошо, все. Они удаляются от Господа, тем временем зарабатывают себе проклятие. 8 стих. И сказал Каин Авелю, брата своему, и когда они были в поле, восстал Каин Авеля, брата своего, и убил его. В радость временная, так и доказала временная радость. Прекратилась неожиданная. В 11-12 стихи продолжается катастроф за катастрофой. И ныне проклятый от земли, которая отверзла уста свои, принят кровь брата твоего от руки твоей. Когда ты будешь возделывать землю, она не станет более давать силы своей для тебя. Ты будешь изгнанником, искатцем на земле. Проклятие за проклятие. Тем больше люди уходят от Господа, тем дальше уходят от Христа, тем больше беды, тем больше проклятия, тем больше несчастья. Даже если ты живешь в море денег, внутри больше катастрофы, больше боли, больше беспокойства, больше бессонной ночей, больше трагедий. Братья и сестры, это дорогая цена не жить, не пребывать в присутствии Бога. Слишком дорогая цена. И так и продолжалось. Вы потом поймите, почему я это говорю, и именно рассказываю эту историю. Так и продолжалось. Всякие разные вещи произошли. Но в Библии убивали друг друга, имели много женства и так далее. Но слава Богу, что мы дошли с 1 главы до 4 главы. 4 главы тут катастрофа за катастрофой. Но слава Богу, что мы дошли до последнего стиха 4 главы. Это моя проповедь начинается. В 26 стихе 4 главы мы читаем. У Сифа также родился сын. Но на этот раз сын, это не просто очередной сын. Родился сын, и он нарек ему имя Енос. Я говорю, именно это есть тем, ты должен стараться быть. Енос, тогда начали призывать имя Господа. Братья и сестры, все поколения жили, много поколений жили до 4 главы. Много год, много лет. Люди жили много лет до 25 стиха 4 главы.
И никто не вспомнил, откуда они пришли. Пускай присядут. Никто не вспоминал, не вспомнил, что когда-то был Бог. Никто не вспомнил, что когда-то их предки Адам и Ева имели отношения с Богом. Они жили в миру, распространялись в миру, увеличивались в миру, радовались мирскими радостями. Рожали, они думали, что это радость. Не знали, что это временное. Женились, они думали, что это радость. Не вспоминая о Боге, не зная, что это временное. Они общались, строили города. Женились на двух жен. Они думали, что это радость. Не вспоминая, откуда они начали жить. И такая жизнь, вроде бы интересна, со своими проблемами. Они как-то разрешали их, как-то выходили. Но слава Богу, тут, в этом мире хаоса, родился один человек. Представляете, сколько времени прошло? С тех пор, как Адам и Ева были выгнаны с Едемском саду. Представляете, сколько времени, сколько историй, сколько цивилизаций прошло. И только при рождении Еноса, Марахаса. Мара. Написано, и у Сифа родился сын. Его звали Енос. И по его рождению от него люди начали опять призывать имя Господа. Каким ты вспомнишься? Каким люди будут вспоминать о тебе? Когда ты умрешь? Каким люди будут вспоминать о тебе? О том, как ты жил? Будешь ли ты восстановителем развалины в твоем поколении? Какими люди будут тебя вспоминать? Человек, который гулял в миру, работал со станками, рожал с кучей детей, женился, выходил, разводился и умер. Без особенного подвига. Или твоя жизнь и твое поколение. Ты сделаешь все, чтобы восстановить от кого-то, от какие-то жизни, тому место, где они опять начнут призывать имя Господа. Ты не можешь ничего делать вещи того, самое главное, за что человек был создан. Чтобы человек имел личное отношение с Создателем. Это причина номер один. Поэтому самый большой подвиг, что ты можешь делать. Если ты бизнесмен, ты зарабатываешь деньги, и это должно способствовать людей примиряться опять с Отцом. Если ты не был рядовой человек, твоя жизнь все будет эффективна, когда она направлена к тому, чтобы сделать людей счастливыми. Чтобы сделать людей познавать своего Творца. Все жили и не задумались о Боге. Все жили и не думали, что это возможно. Но когда Енос родился, целая история изменилась. Он решил искать Бога, и он нашел его. Мара. И он не просто нашел Бога и замолчал для себя. Он направил все свое поколение, которые жили вместе с ним, и установилось, и написано в книге записи, что с его времени, не только он призывался Господа, с того времени люди начали призывать имя Господа. Это как Украина сегодня, коммунизм, и Бог дал нам шанс жить. Меня зовут Сандей, но Бог мне дал помазание Еноса. Присоединитесь к этой церкви. Присоединитесь к вашему пастору. Давайте наше поколение люди будут знать Абасая.
I ludzie budu zapomnieć. Jak pokolenie, które żyli w ustanowili swoją страну k Bogu. Хватит нам грешить в миру. Хватит нам жить обыденную жизнь. Все могут жить грешить, но как все живут. Это не подвиг. Кто не может изменять жену? Если у него есть жена, это ясно, что он не, это, как вы говорите, он не импотент. А если он не импотент, он может изменять ее любое время. Это не подвиг, что это делает. Но подвиг это этого не делать. Это просто дешево быть обиденным. Ведь как все. А дешево. А ничего не стоит. Что стоит человеку взять сигареты и курить? Это ничего не стоит. Но пока это требует мужества и силу воли, чтобы этого не делать. Или чтобы бросить. Поэтому, ты спасен Богом не просто, чтобы ты продолжал жить обыденную жизнь. Бог хочет, чтобы ты нарисовал, и чтобы ты сделал линию, праведность, твою жизнь. Чтобы твоя жизнь была знаменита тем, что 10 человек пришли к Богу, познали счастье жизни, смысл жизни, благодаря твоему свидетельству, благодаря твоему слову, благодаря твоей жизни, благодаря твоему активному деятельности, благодаря твоих дел, то люди узнали Творца. Поэтому я проповедую на теме. Будь еносом твоего поколения. Кто такой енос? Люди забили Бога. Отошли все. Кто грешил, кто женился на 2 жен, 3 жен, кто убил, даже брата убили. Но женился, родился. Жизнь как жизнь. Ничего сверхординарного. Все жили, и никто не вспоминал источник. Откуда вообще все это? Помните, источник Белорусии. Источник был Едемский сад. А там было присутствие Божие. Где была полнота радость. Никто не вспоминал. Никто даже не знал, что можно это восстановить. Но Енос, написано, и у Сифа также родился сын. В твоем поколении, предки, прадедушки, много людей родились. И когда ты тоже родился, сказали, и у этого родился очередной сын. Но ты не очередной, потому что в отличие от всех ты познал Спасителя Христа. И всех, среди всех, Макала. Почему бы тебе не принять решение, что если я познал его с моего поколения, с меня, начинается другая история в нашем поколении. Не просто люди будут рождаться, что у того родился того, как все. Как принято, как обидно. Но с меня люди начинают рождаться праведников. Даже если не все будут каяться, но с меня история начинается меняться. Наши роды уже не будут убийцев, не будут уже алкоголиков, не будут уже проституток. С меня все изменилось. Слушай, перестань думать, как ты думал в миру. Ты уже другой, дорогой. Ты не просто здесь больше, чтобы работать на заводе. Ты больше не просто живешь на планете Земля, чтобы кушать и иметь что одеться и умереть. Но я говорю на уровень нации сейчас даже. Не только на уровень твоего рода. Хотя надо оттуда начать.
Но я говорю на уровне страны и нации и мира. Потому что мы имеем это призвание. Это церковь. Мы имеем это призвание. Менять мир. Когда я умру, я написал в моей книге, что я отелос бы, чтобы написали там, что человек, который жил, и сделал все, чтобы исполнить изволение Божье в его поколении. И я думаю, что это не будет уже желание. Даже если я умру сегодня, это уже факт. Пускай твоя жизнь произведет кое-где какое-то изменение. Будь еносом твоей семьи. Чтобы с рождения твоей жизни и твоя семья начала призывать Господа. Будь еносом твоего дома. Будь еносом твоего села. Будь еносом твоего города. Что с его жизни, с его поколения, дети в этом округе перестали колоться. Начали искать Бога. Этот брат, наркоман, на прошлой несколько недель назад говорил, он первый пришел к Богу. Наркоман. Все его семья так, они пропадали так. Через него его мама пришла. А потом Василькова, у него есть родственники. И через него наркомана. Наркоман. Но он стал еносом с тех пор, как он познакомился со Христом. И не только его мама и брат спаслись, но его родственники, которые были даже в другом городе. Они все начали призывать имя Господа. Слушай, где эта история будет написана на тебе? Или вообще не будет написана? Или может быть в твоей семье? Или может быть в твоем селе? Или может быть в твоем городе? Или может быть вообще в твоей стране? Mais больше не в среди поколения ничтожных. Мы люди предназначения. Мы люди судьбы. Мы люди, которые поставлены и выбраны небом. Рука Бога на нас, чтобы произвести изменения. Будь еносом. В твоей школе будь еносом. В твоей работе будь еносом. В твоем окружении. Пускай люди начнут любить там, где ты работаешь. Пускай люди начнут молиться твоим приходом. Пускай с тобою меняется история радикально. Now, енос родился, и люди опять начали призывать имя Господа. Почему это была знаменитая история? Потому что енос понял, самое главное, что стоило было понять. Самое главное, что стоило было понять, это то, что человек создан прежде всего не для чего-то иного, но прежде всего для личного общения с Творцом. Чтобы он жил, восстановился и в отношении с Творцом. Он понял это. И он сделал все, что не только он начал призывать имя Господа, но вообще все его поколение. Люди начали призывать имя Господа. Химарамаса мете маронто. На 2 Коринфянам 5 глава. Это же то же самое, что пришел делать Иисус. То же самое, что делал Енос. Иисус тоже пришел восстановить человека к Богу. Иисус тоже пришел примирить человека с Богом. 18 по 20 стихи. 18 по 20 стихи. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с тобой и давшего нам служение примирения. Слушай, если ты спасен Иисусом, то Иисус призывает тебя к этому служению примирения. Примирить не конфликтующие соседи,
na primerish человека с Богом. That's what мы создателем. Ты можешь это делать как бизнесмен. Ты можешь это делать, будучи торговцем на рынке. Ты можешь это делать, будучи охраном. Ты можешь это делать, где бы ты ни был, будучи уборщицей. Иисус дал тебе служение примирения. Ты можешь быть еносом твоего поколения. Там, где ты есть, в твоем подъезде, в твоем доме, ты можешь нести свет и примирять грешников со святым Богом. Иисус сам выполнил это задание. Он примирил мир с Богом, с собой. И дал нам то же самое служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам. Сначала мы видим, что Бог дал нам, Иисус дал нам служение примирения, но не только служение примирения. В 19 стихе Он еще и дал нам слово примирения. У тебя не только обязанность примирять мир с Богом, у тебя еще и оружие, чтобы это делать. Не только дал Он нам служение примирения, но Он дал нам слово примирения. Тебе не тяжело это делать. Не надо иметь образование, чтобы примирить мир с Богом. Не надо закончить институт, чтобы это делать. Ты можешь это делать, если ты хочешь, но не обязательно Бог уже тебя отдаст. Если ты спасен, автоматически у тебя есть слово примирения. Ты можешь сказать слово людям, и они поймут, что есть Бог. Ты можешь рассказать о том, как ты получил спасение. Рассказать о том, как твои грехи прощены. Ты можешь рассказать о том, что ты чувствовал после покаяния. Ты сразу приобретаешь слово примирения. Человек ходил в церковь только 5 раз, и она сказала, она уже привела 2 других людей. Откуда он ее слово? Не закончила библейскую школу. Потому что Бог не только дает всем нам служение примирения, но и слово примирения. Поэтому, если ты не можешь стать еносом твоего поколения, это потому что ты не хочешь. Если ты не можешь, ты не стаешь, ты не становишься еносом твоей семьи, твоего родства, это потому что ты не хочешь. Тебе дано служение примирения. Тебе дано не только и служение, но и слово примирения. Ты можешь стать еносом твоего поколения. Представляете, благодаря моей сестре, она начала мне рассказывать о Боге. Единственное, первая, кто пришла к Богу. Я был из царской семьи. Моя прадедушка, мой прадедушка, у него было 12 жен. Он был королем. А как король в Африке, он имеет право все люди его собственности. Я рос в такой семьи. И вы знаете, мой брат, старший брат, он был первым, одним из самых молодым доктором наук наших местностей. 28 лет. Тогда была очень редкость. Это было даже сейчас редкость. Доктором наук он был 28 лет, очень редко. Ты можешь быть аспирантом или кандидат. И он стал сразу заместителем министром внешних дел, внешних отношений, иностранных дел. Ему было 30 с чем-то, 32 или 35 лет. Он умирает трагически, и тут же умирает второй, который был помощником министра экономики страны. За полгода 3 самые видные, самые старшие, они умерли, остались только школьники. Мы стали мы стали торговать дрова, чтобы кушать. Потому что мы не знали Бога. Мы жили в грехах, в поражении, неудаче. Первые газеты в нашей стране, самые большие газеты писали первые страницы истории. Что это? Трагедия или проклятие? Это то, что они писали. Что это?
Tragedia ili проклятие. Пол года сами 3 видные люди, не только в семье, но в стране, были убиты. Остались только младенцы. Наши родители тогда уже были старые. Они уже не могли содержать или работать. Вот. Благодаря незнанию Бога, мы мучились, дьявол издевался над нами, как он хотел. Но однажды, благодаря одной сестре моей, которая тоже была неверующая и делала все, чтобы только кормить нас, она встретилась с Иисусом. И она начала мне говорить об этом, я смеялся над ней. Но благодаря ее молитве я покаялся. Я стал пастором. Я стал помазанником. Наша семья опять восстанавливается. Наши папы, родители, они опять стали, что есть жизнь возвращается, потому что один поколение наше, я вам скажу, мои дети не будут служить сатане. Я это знаю. Мои дети уже, они все будут нести, они все будут только нести счастье. Они будут всегда источником жизни и радости всем народам. Благодаря тому, что какая-то сестра моя где-то когда-то в каком-то колледже познакомилась с Иисусом. Она стала еносом всей семьи и рода нашего. Ты можешь стать еносом твоего рода. Ты можешь стать еносом Пакира Тиабуру. Моролобора Бахасакиедо. Будь еносом твоего поколения. Будь еносом твоего поколения. Будь еносом твоего поколения. Он дал тебе служение уже примирения. И причем и слово. Это возможно. Напиши себе это в своем сердце, в своем духе. И скажи Богу: Господь, я сделаю это. Преклони свою голову и скажи: Господь, я сделаю. Я буду еносом. И в моем поколении смея, люди опять начнут призывать Господа. О, смея, мои потомки, мое поколение опять начнут искать Бога. О, смея, мой город восстановится к Богу. Смея, моя страна восстановится. Моя семья начнет опять призывать Господа. Все изменится к лучшему. Смея, коренным образом изменение придет в моем ряду. Смея, Господь. Я принимаю служение примирения. Я принимаю, Господь, слово примирения. Я говорю тебе, я послушаюсь. Я послушаюсь. Я выполню мое призвание. Я сделаю то, к чему ты меня призвал. Поговори с Богом. Скажи ему твое решение. Дай ему слово. Проси у него помощь. Можно стать. И стать, и слух молиться, и нормально молиться, и сильно молиться. Можно стать на ноги. Молиться сильно, просить помощи у Господа. Я хочу быть еносом моего поколения. Я хочу быть еносом моего поколения. Господь, используй меня, возьми меня. Масака тебу река тиба ката бири яма куру мака баба кита бараката. Imorokoto marakabi mari yamu kota bakata miri yama ama boti gala miki tele morogata mala nada. Amen. Brother and sister, послушайте меня еще раз. Исайя 61, 4 стих. Каким хочет видеть тебя Бог. И застроят пустыни вековые. Вставайте все. Посмотри на пустыни, вековые пустыни твоего рода и родства. Посмотри на пустыни, вековые пустыни твоей семьи. Вековые неудачи. Вековые пустыни твоего народа. И Библия говорит, что они будут восстановителем, они застроят. Вы застроите. Говорит, Господь, я застрою. Ты будешь меня использовать, чтобы строить пустовые пустыни, а вековые пустыни. Господь, во имя Иисуса, я отдаю себя Тебе.
как и оружие, чтобы застроить Господь. Вековые пустыни, все эти вековые неудачи моей семьи, все эти вековые пустыни моего родства. О, Господь, все эти пустыни, Господь, моего поколения, я призываю Тебя. Используй меня, чтобы стать тем яносом, который изменит этого, который повернет это. Именем Иисуса. Shele moro masa miri yala moko temiri ama kabaria moria mokotanda. Amalia makosa katimori katamala morike talimole ando sinde. Gospel, Yanos, maivo pakaleni. Yanos maivo vramene. Oh, Yanos maivo Yanos maivo rotsva. Oh, Yanos ivo mira. Yanos maivo pakalenia. Oh, baba, boboka la boka hasia. Menta mori kitia moriko tomari yamoto andamonia. Zela ina Yanos. Zela ina Yanos. Oh, Yanos maivo pakalenia. Yanos maivo vremeni. I was obnowiat garada razarioni. Astawszy się za pustyni z dawnych radów i nazawód ich wostanowitelem rozwalonym. Jak Тебе назовут? Wostanowitelem rozwalonym? Кажи Бог, подними своего Бога, я должен быть wostanowitelem rozwalonym. Я должен быть wostanowitelem rozwalonym. Я буду wostanowitelem rozwalonym. Развалины. Я буду восстановителем развалины. В своем поколении, в своем роду. Я буду этим восстановителем. Я буду восстановителем. Я буду восстановителем. Моей семьи, моем роду, моем доме. О, Боже. Калама собака, моем народе. Именем Иисуса. Habasaka tabalika baria. Ye borika tabilika taborika tamoli andamolike taya. Ye boria bota mondi ya mokoromondi. Mati barika tiba kuba buru kutsuma la morokoto. Shaka taba koko kobakaka kagagaba kariaba koko balaborondo. Oh, babo boribo koto boriko borokoto bokoto baya. Oh, snas Boże. Snas Gospod. Snas! Люди опять начнут призывать Господа. Люди опять начнут призывать имя Господа. Люди опять начнут призывать имя Господа с нас. Во имя Иисуса.